Новые кроссоверы Lada, Москвич, УАЗ и Волга. Когда ждать и сколько будут стоить? Но перед тем, как рассказать все подробности, прошу вас подписаться на канал и поставить ваш царский лайк. За это в конце с меня не смешной анекдот. Также переходите в наши Рутуб, ВК и Телеграм каналы. За минувшие несколько лет в России анонсировали ворох новых автомобильных проектов, которые вызвали неподдельный интерес. Однако с выводом этих моделей на рынок производители совсем не спешат. Разбираемся, что это за машины и когда их стоит ждать. Москвич. Семиместный кроссовер Москвич 8 должен был дебютировать еще в конце прошлого года, но долгожданная новинка появилась в продаже 22 июля этого года. Однако найти живые машины у дилеров совсем непросто. Москвич 8 построен на базе китайского JAC X8+, который был выпущен еще в 2022 году. Автомобиль можно рассматривать в качестве замены ушедшим Hyundai Santa Fe и Kia Sorento. Правда, в России новинку ждут конкуренты в лице китайских Chery Tiggo 8 Pro Max и Geely Kavanga. Купить большой кроссовер можно будет с 1,5-литровым двигателем мощностью 175 лошадиных сил и 7-ступенчатой роботизированной коробкой передач. Привод передний. В списке опций: панорамная крыша, адаптивный круиз-контроль, камера заднего вида и однозонный климат-контроль. Цена 3 миллиона рублей. Впрочем, по словам дилеров, с надежностью Москвича проблем быть не должно. Кузов оцинкованный, кроме крыши. Горячая оцинковка, крыша с катафорезом. С завода идет локальный антикор. Но мы рекомендуем отдельный пакет опций, где можно установить защиту двигателя, сетку на решетку радиатора, антикор днища, напыляемую шумоизоляцию. Рекламирует машину продавец. На вопрос о ресурсе турбированного агрегата и роботизированной трансмиссии менеджер ответил следующее. Мотор 1,5-литровый турбированный, мощность 174 лошадиных силы, коробка роботизированная 7-ступенчатая с мокрым сцеплением. За основу взят движок от Лансера, цепной, коробка аналог DSG Volkswagen. Волга. Порядком задерживается выход новых автомобилей под возрожденным брендом Волга. Сразу 3 модели легендарной марки были представлены весной прошлого года на выставке «Цифровая индустрия промышленной России», где их осмотрел премьер-министр страны Михаил Мишустин. В модельный ряд вошли седан D-класса C40, кроссовер C-класса Волга К30 и вседорожник D-класса Волга К40. Все 3 автомобиля внешне очень сильно напоминают машины Чанган и оборудованы безальтернативным бензиновым мотором мощностью 188 лошадиных сил. Коробка передач 7-диапазонный автомат. Изначально планировалось, что выпуск наладят на заводе ГАЗ в Нижнем Новгороде, где раньше собирали Volkswagen. Производство должно было стартовать в конце прошлого года, однако этого так и не произошло. Причем о новых сроках запуска проекта пока ничего не известно. А для тех, кто планирует сэкономить до 40% на покупке автомобиля, используя лазейку в утильсборе, рекомендую обратиться в Hotcar Online. Ребята поставляют автомобили с аукционов Японии и внутренних рынков Южной Кореи и Китая с полным набором услуг от поиска и покупки до отправки, оформления и доставки в ваш город. Hotcar берет на себя подготовку всех документов, перевозку на судне, растаможку, ГИБДД, а вы получаете автомобиль, готовый к эксплуатации. Ознакомьтесь с базой отзывов и рекомендаций от клиентов, с которыми уже пройден этот путь. Контакты и ссылки оставил под видео, пишите или звоните, и вам рассчитают стоимость понравившегося автомобиля и расскажут, как получить выгоду до 40% с рынком РФ. А мы идем дальше. УАЗ. УАЗ собирался представить модернизированный внедорожник Патриот еще в прошлом году. Сроки сместились на конец нынешнего года. Обновленная модель получит 2-литровый дизельный агрегат и 6-ступенчатую механику. Скорее всего, речь идет о моторе, который будут выпускать на заводе Solers в Елабуге. Также не исключено, что при рестайлинге внедорожнику добавят автоматическую трансмиссию. Ожидаются и изменения во внешности Патриота. Они должны затронуть в
первую очередь переднюю и заднюю оптику. В салоне же появится передняя панель и мультируль в новом дизайне. Atom. Приподнятый хэтчбэк Atom в мае 2023 года был показан как прототип. Спустя полгода продемонстрировали предсерийный образец. Когда состоится полноценный дебют товарного автомобиля, не уточняется. Однако создатели проекта обещают запустить производство в середине этого года. Кстати, выпуск будет налажен на заводе Москвич. Процент локализации, как уверяют в компании, составит около 70%. Электронику для машины будут поставлять китайские партнеры. Atom – одна из самых необычных машин в нашей подборке. На нем установлены распашные двери без центральной стойки, составные бамперы, необычный руль в форме игрового джойстика и большой проекционный экран. В движении хэтчбэк приводит один электромотор мощностью 205 лошадиных сил, установленный на задней оси. Машина может проехать на одной зарядке до 500 км, а до сотни разгоняется за 8 секунд. Lada B+ Cross. Впрочем, самой ожидаемой премьерой является первый кроссовер Lada, который носил рабочее название B+ Cross, но после презентации получил название Lada Azimuth. Правда, потребителям необходимо запастись терпением. Выпуск паркетника начнется не раньше 2026 года. Внешность новинки мы оценили в июне этого года на Петербургском международном экономическом форуме. Именно на этом предприятии АвтоВАЗ впервые показал прототип с реальным кузовом. Хочется отметить, что этот большой кроссовер будет только с передним приводом. Зато силовые установки слегка поколдовали. Из старых моторов выжили чуть больше лошадей. В базе 1.6 и 120 лошадиных сил, шестиступенчатая механика. В среднем уровне 1.8 литра и 132 лошадиные силы с вариатором. А в перспективе, но не в этом году и возможно не в следующем, появление 150-сильного турбомотора с обычным автоматом. Пока же все упирается в привычную для ВАЗа схему. Сказали, что штампуют на серийном оборудовании, но когда именно стартует реальное производство, ни слова. Создается ощущение, что перед нами очередной проект ради отчетности. Пустые слова, обещания, фото и видео. И никакой конкретики. Вновь расходы из бюджета, вновь вложения налогоплательщиков, которые идут на поддержку предприятия, отдающего взамен лишь красивые рендеры и разговоры о будущем. Крым. Разработку молодежного родстера Крым ведут выпускники МГТУ имени Баумана с далекого 2013 года. Было создано 3 прототипа будущей модели. Именно последний, как обещают создатели, будет взят за основу серийной машины. Ожидается, что у товарного родстера будет 4-цилиндровый двигатель. Также у автомобиля в будущем планируется гибридная и полностью электрическая версии. Коробка передач автомат фирмы КТ. Эта компания разрабатывала трансмиссию для Ауруса. Раньше на официальном сайте утверждалось, что на начальном этапе экспериментальное производство запустят в городском округе Орехово-Зуево, Московская область. Однако с конца прошлого года иных подробностей о проекте не публиковалось. Напишите в комментариях, как вам новинки российского автопрома, ждете ли что-то из этого. Ну и обещанная мною шутка. Нашел на даче у деда радиоприемник с короткими волнами. Проверил, живой. Положил в багажник, пусть дома будет. А больше автоновостей, инсайдов и юмора вы найдете в наших Рутуб, ВК и Телеграм каналах. Ссылки в описании.